тех мероприятий, которые были обозначены еще давно, в соответствии с теми документами, которые были подписаны абхазской и российской стороной, продолжен процесс работ, по части связанные с реализацией инвестпрограммы, вопросы, связанные с теми мероприятиями, которые были предусмотрены по линии инвестиционного агентства, где практически работы 3 банков существенно сказываются на экономическое состояние Абхазии. Я думаю, что те вопросы, которые мы обсудили, позволят нам думать о том, что работы идут в достаточно позитивном русле, но хотелось бы, чтобы наши люди почувствовали в ближайшее время все то, что мы делаем сегодня, быстрее бы сказалось бы на качестве жизни и на бюджетных возможностях нашей страны. Я рад отметить, что сегодняшняя встреча наша проходит на очень позитивном фоне. Я уже поблагодарил за это президента Абхазии, потому что действительно развернуто очередной этап инвестиционной программы. Финансовые средства поступили от России, подготовлена качественная документация по всем этим объектам, значительная часть которых это инфраструктурные объекты, что, мне кажется, очень важно, потому что социальных объектов построено достаточно много. Сейчас для экономического развития важен фундамент именно в виде хорошей инфраструктуры. Это важно и для туристического сектора, и для любого другого экономического сектора, в том числе и промышленного. Также уже президент это отметил. Мы рады сказать, что инвестиционное агентство, которое занимается вложениями денег российских, в том числе инвесторов в Абхазию, развернуло свою работу. У нас одобрено проектов более чем на $1 миллиард рублей. Это и гостиничный бизнес, это и пищевая продукция, сельское хозяйство. Джем уже делают, правда, до сих пор я их не попробовал, но надеюсь, что в этот приезд банку другую получу в качестве подарка. И это все на самом деле радует, и радует главное то, что у нас слаженная работа очень идет. Вот мы сейчас сидели, обсуждали даже, честно говоря, обычно в любом совещании присутствует какой-то элемент тревоги, проблем, задач, острых задач, споров, дискуссий. У нас этого всего нет не потому, что нет проблем, а потому что по всем проблемам мы хорошо друг друга понимаем и действуем абсолютно слаженно. Это очень большое достижение. И также приятно отметить, что в республике сейчас очень благоприятный политический период. Мы видим стабильность политическую, что тоже критически важно для развития республики, ее экономики и ее социальной жизни. Спасибо. Вопрос. Может ли Абхазия, учитывая взаимоотношения, дружеские взаимоотношения между нашими странами, рассчитывать на поддержку России в вопросе укрепления и развития контактов с репатриантами из Турции, также способствовать их возвращению на историческую родину? Знаете, этот вопрос, мне кажется, должна решать сама Республика Абхазия со своими, так сказать, соотечественниками, как у нас в России принято это называть. Насколько тут заинтересована может быть Россия, тогда надо России объяснить, а в чем ее интерес в возвращении репатриантов. Если вы нам расскажете об этом, мы дадим свою оценку. Но я могу сказать одно. В тех процессах, которые были за все предыдущие годы, нам никто не ставил палки в колеса. Абсолютно. Подчеркну, это вопрос самой республики. Мы сами будем готовы. Владислав Юрьевич, как вы оцениваете исполнение абхазской стороны проекта? Я уже сказал об этом, мы оцениваем весьма позитивно. Сейчас без всяких там комплиментов могу сказать, здесь нет никакого приукрашивания, мы очень хорошо взаимодействуем. И мы видим всю информацию, мы видим прозрачно, как используются российские деньги, у нас нет претензий. Некоторые говорят, в том числе в оппозиции, что сейчас уровень взаимоотношений не такой, как был раньше. Это абсолютно не так. Тот договор, о котором только что шла речь, это как раз был показатель перехода этих отношений на более высокий уровень интеграции. И, собственно, подписывал его Владимир Владимирович Путин и президент Абхазии Рауль Жумович Хажимба, поэтому это все произошло в эту эпоху. И мы сейчас очень успешно движемся по всем секторальным соглашениям, хорошим темпом. Социальная интеграция возрастает, это уже, надеюсь, жители Абхазии почувствовали. У нас идет и увеличение пенсий, и ряда выплат бюджетных. Также мы ждем
что это уже на российской стороне здесь, как говорится, мяч, что будет также ратифицировано и доработано до конца соглашение о медицинском страховании, я думаю, которое позволит качественно поднять уровень медицинского обслуживания, фактически вывести его на общероссийский. Это довольно дорогостоящий для России будет вопрос, но мы будем его решать, безусловно. И я думаю, что динамика абсолютно позитивная, я просто называю примеры. Инвестиционная программа завершается в этом году трехлетняя. Будет ли новая инвестиционная программа? Знаете, как я вам сказал бы, вместо, как говорится, гостя? Нам пора думать о самих своих собственных возможностях. Все время опираться на помощь. Это хорошо, когда есть друзья, но нам надо думать и о том, чтобы самим развиваться. Инвестиционная программа только начинается, о чем я сказал, потому что мы сейчас начали финансирование нового ее этапа. Я еще раз повторюсь, что абхазская сторона представила качественные проекты, которые мы готовы финансировать. Я еще раз повторюсь, что это прежде всего инфраструктурный проект, поэтому я не знаю, ничего не заканчивается, все только начинается. Российские частные инвесторы порой рискуют в фазе бизнеса, так как сталкиваются с трудностями в законе. Не планируется ли создание механизма защиты российского бизнеса как с абхазской, так и с российской стороны? И что это может быть за механизм? Ну, во-первых, таких опасностей, как вы, как говорится, сейчас представили, нет. Есть вопросы, связанные с темой, как говорится, создания условий для того, чтобы гарантировать инвестору, вошедшему в Абхазию, возможности получения тех дивидендов или возврата тех средств, которые, во всяком случае, вводятся в Абхазию. То есть предусмотреть те риски, которые могут быть в таком случае. И я не сомневаюсь, помимо российских инвесторов, идут к нам и иностранные инвесторы. Я думаю, для многих здесь находящихся журналистов известно, что есть у нас уже и греки, которые приехали, занимаются вопросами сельского хозяйства. Нужно для всех создавать определенные условия. Но я еще раз говорю, для наших друзей из России, для тех, кто создает возможности дополнительных условий роста нашей экономики, нужно стараться создавать без криков и без ура-патриотизма соответствующие возможности. Ну, я согласен, естественно, с Раджом, потому что механизмы какие-то дополнительные, ну, что это будет очередная какая-то бюрократическая структура, никакого смысла в этом на самом деле нет. Мы повседневно работаем над улучшением условий, есть ограничения, есть определенные взгляды, устоявшиеся в том числе в обществе абхазском, и в России есть свои, ну, можно даже сказать, предрассудки в этом отношении. Да. Есть ограничения известного политического характера, что мы будем о них говорить, это тоже сдерживает многих инвесторов. Но тем не менее, шаг за шагом эти вопросы снимаются. И, конечно, здесь есть инфраструктурные ограничения в инвестиции, ну, газ, электричество. Это объективные вещи, без которых там рассчитывать на инвестиционный бум не приходится. Это надо решать, это довольно капиталоемкие вопросы. Есть вещи, связанные с, ну, на мой взгляд, желательной либерализацией, скажем, рынка недвижимости. Известно, что здесь он довольно жестко ограничен. Я думаю, что если бы этот барьер был разумным образом снят, без рисков для суверенитета Абхазии, то это тоже дало бы мощный толчок вперед. Кроме того, мы, конечно, о чем уже говорили, сегодня рассчитываем на то, что опыт инвестиционного агентства, где сочетаются бюджетные средства и средства частных инвесторов, постепенно даст хороший эффект и создаст необходимую среду. Поэтому надо каждую вот эту грань экономической жизни совершенствовать, и инвестиции будут накапливаться и расти. Я в этом не сомневаюсь. Спасибо. Спасибо за работу.